Дорогие друзья, мы нашли борщ. Наконец-таки мы это сделали. Готовить, конечно, сами мы его не стали, потому что у нас нет плиты. Мы живем в отеле. Вот такой вот интересный борщ. Смотрите. Вот такой вот красивый наваристый борщ. Сейчас мы будем его пробовать. Борщ вкусный. Прям обалденный. А тебе как? Мне очень вкусно. Очень вкусный борщ. Лиза молодец, готовила, наконец-то. Да, я сготовила. Я молодец.